день, друзья! Neonplug достаточно недавно появился на рынке аксессуаров. И вот одна из последних ее разработок – колонка Unplugged Mini Speaker. Компактный, эргономичный дизайн позволяет с удобством брать колонку во время путешествий или походов. Помимо подключения через стандартный 3,5 мм разъем, она может работать еще и по Bluetooth. Раздвижной гофрированный корпус обеспечивает более глубокое звучание басов. Несмотря на свои компактные размеры, колонка обладает мощным и чистым звучанием. От батареи работает 3 часа. Пока-пока.